последнее время увеличивается число заболеваний зрительного органа. Чаще всего близорукостью либо дальнозоркостью страдают дети школьного возраста. Только в селе Кангас на постоянном учете окулиста находится более 200 детей. Если длительно сидеть или за компьютером, или за телевизором, в вечернее и ночное время, если не будет световое освещение достаточное, значит, это тоже приведет к спазмам, к отекам сетчатки, головным болям. И, соответственно, если спазм будет мышц глаза, это приведет к прогрессированию миопии или дальнозоркости. Чаще всего плохое зрение передается по наследству, но даже и абсолютно здоровый человек может терять зоркость в силу различных причин. Если соблюдать некоторые правила гигиены зрения, можно сохранить глаза здоровыми. Должен соблюдать временной режим. То есть, если они сидят за столом, допустим, учат уроки, то должны быть обязательно перерывы, должно быть расстояние. Они лежат на доске или на столе, или расстояние должно быть от тетради или от книжки где-то 30-33 сантиметра. То есть это обычно локоть, и пальцы должны касаться глаз. Вот на таком расстоянии нужно читать, писать. Значит, кроме этого, должно быть освещение достаточное в темном помещении, очень яркий экран, это тоже влияет очень на зрение. Чтобы поддерживать необходимый уровень витамина А в организме, ребенок должен съедать минимум 1 морковку в день. Однако, если обнаружится недостаток витамина в организме, 1 морковкой вы ситуацию не поправите. Необходимо принимать и медикаментозное лечение, препараты витаминные, они более сбалансированы для глаз, поэтому кушать нужно все. И яблоки, и груши, и все, что у нас есть, виноград, овощи все. Но в любом случае, уже особенно на зимних каникулах, мы им обязательно назначаем уже витаминные препараты. Регулярно 3 раза в год дети проходят обследование в школе, где выявляют отклонения в зрении. Но не все дети потом обращаются к врачу за помощью, чтобы вылечиться на ранней стадии, что приводит к прогрессированию заболевания и необратимым последствиям.